сейчас двое деток, так как мы были период беременности, потом роды, сейчас выкармливание деток, мы очень мало гуляем и кухтики не стачиваются. Поэтому мы пришли обрезать коготочки. Сама боялась, никогда не пробовала это делать, боялась ну, не навредить ей. Я Амина и належу до шляхетної породи французький бульдог. Як справжній леді свій вік я називати не стану. Расскажу вам лише те, що не так давно вперше стала мамою. Звичайно, Маленький синочок та донечка. Це таке щастя. Але за усіма клопотами у декретній відпустці я зовсім закинула свої тренування на свіжому повітрі та свій зовнішній вигляд. Соромно зізнатися, але так давно не мала часу для манікюру та педикюру, що тепер мені допоможуть лише професіонали. Здравствуйте, Здравствуйте! здрасту. Yeah. Yeah. Oh, Семночки у нас такие. Зачем пришли? У нас отросли длинные коготочки. Ага. Не могли бы вы нам помочь? Присаживайтесь. Подстричь. Присаживайтесь, сейчас мы сначала это все посмотрим. У нас мама, она смотрю, да? Ага, мама. Синочки такие можно взять, да? Можно, конечно. Так где тоже такие у нас? У нас глазки открылись уже, смотри. сколько а, это денег? Две недели. Две недели уже глаза открылись. Скажите, а <свят> <свят> чего решили, что у вас когти то отросли? Ну, они это они длинные, достаточно длинные. А, я не знаю. К сожалению, это сейчас бич в наших а, городах, uh -huh. потому что с животными, к сожалению, вроде бы как везде асфальт, а гуляют мало. Ну, в вашем случае понятно, беременность, роды, выкармливание, это все естественно. Но в норме вот такие длинные когти не должно быть. Очень такая серьезная проблема для наших пациентов – это а, отсутствие выгула. Не в том дело, что они не видят солнечного света или не дышат свежим воздухом. В этом кроется еще одна патология. Этой патологией называют удлинение когтей или гипертрофическое разрастание когтей. Коготь, в отличие от ногтя у нас, он достаточно ну, своеобразный. Да? Ноготь у нас занимает только ровную поверхность. Коготь облегает вот эту вот косточку, последнюю фалангу, фактически полностью. Если у нас... Когтевая фаланга, то есть последняя фаланга наша, она кругленькая, аккуратненькая. То у собак она с таким выпячиванием для когтя, и на котором одет так называемый когтевой чехол. Вот этот когтевой чехол, он растет всегда. Если с животным не ходить э, на улицу или мало ходить, то этот э, коготь перестает стачиваться. Он вырастает до таких размеров, что пальцы начинают выгибаться в противоположную сторону. Отсюда много проблем: проблемы с походкой, проблемы с артритом суставов, этих вокруг когтевой фаланги, да, не только вообще всех суставов, конечностей этим э, э, не сложно справиться. Я сейчас это сделаю сам и вам покажу, как это делать. Ну, во-первых, э, э, как собачка должна находиться. То есть, находиться во время стрижки когтей она может либо лежа, либо сидя. Стоя нет. То есть, стоя почему нет? Потому что, когда собака садится, ну, или чуть-чуть назад идет, она может дернуться, соответственно, мы что-то можем не так сделать. Нужно будет, ну, примерно любого характера кусачки в некоторых случаях, ну вот самые, самые простые, коготочек, он сам достаточно, ну вот когда беленький особенно, очень легко показывается. В нем просвечивается вот как бы немного розовая часть и совсем-совсем беленький. Там, где розовеет, это нельзя стричь, потому что если мы отстрижем чуть выше, то там пойдет кровь, там живая ткань. Поэтому нужно стричь, состричь только то, что вот, вот мертвое. В данном случае это примерно вот столечко. Но если мы вот тяжело вот столичка, все равно он как длинноватый кого-то. Ну -да. После этого мы отпускаем собачку погулять опять, там неделька, две, иногда даже три и опять приходим. Тогда вот эта вот живая ткань поднимается еще выше. И, соответственно, по Сейчас мы первый раз попробуем, так чтобы ей просто э -э ощутить, она боится самого процесса или нет. Нет, все хорошо. Все. И дальше вот очень хорошо, очень хорошо это все делается раз. мы идем умничка. И так вот немного. Но но но, но, но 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 Вот и все. Вот, вот это. На передних конечностях, или грудных более правильно их называют, это на должны быть короче, а на задних конечностях чуть-чуть можно оставлять длиннее. Потому что задние конечности они стачивают чуть быстрее, ай -яй, яй На самом деле процедура такая несложная. Важно просто один раз, два ее попробовать. Давайте боком. Так. Вот она нога. Смотрите, наша задача вот так вот сначала. Вот так. так. Давайте. Раз. Не Еще чуть-чуть. Еще миллиметрик. А, нет, ну миллиметрик, нет. Я вас поздравляю с первым от, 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 обрезанным ногтем. Спасибо. Да. Все. Я думаю, с этим вопросом вам уже не придется прощаться к нам, к докторам. Поэтому удачи вам, всего доброго. Ну и тебе пока. Не болей. Спасибо. Мы обстригли коготочки. Доктор научил нас это делать. Это процесс абсолютно не тяжелый. То есть это можно делать в домашних условиях. Сейчас мы научились, будем пробовать теперь дома сами делать.